привет, с вами Нюханчик и легендарная игра Метель. Сегодня я бы хотел пройти первую главу Метели. Да. И если хотите, я могу пройти следующие главы Метели и другие игры от разработчиков Метели. Или же просто другие хоррор-игры или просто игры. Напишите в комментариях, если что-то захотите. Но мы начинаем посмотреть. Эту игру я уже проходил, и поэтому некоторые вещи я уже знаю. Так что... Так что это прохождение будет не очень долгим. Но тут единственная проблема, что я свои вещи плохо знаю и не знаю, где молоток. Так. Где же молоток может быть? Так. Так, вот он у нас молоток. Твою же мать! Что это за шум? Быстрее забираем. Так, быстрее, давайте код сразу введем. Нужно быстрее вернуться в 5, клетку. 9, 2, 1. Ну ладно, открывать уже не будем ничего. Еще у нас проблемы. Главное, чтобы он заметил, что я вылетал из клетки. Да не заметит, не бои. Привет, Фрэнк. А? Так, погоди-ка. Привет. Что-то здесь не так. Привет. Видимо, Вот показалось. правильно. Теперь уходим. Молодец, все. Открываем дверцу. Ну и начинаем лутаться. Ну, конечно же, как обычно. Наверное, засов должен быть где-то здесь, по идее, да? Нет. Может, лучше пока не шуметь. Возможно, тут что-то есть. Ладно, типа шумит. Черт! Кто это там шумит? Болторез. Дверь закрываем. Ну все. Вроде ничего не допустил. Ждем, пока Фрэнк сделает. Когда чемоданчик мне с чем-нибудь принесешь, а? Погоди-ка. Что-то здесь не так. Прикол в том, что все здесь так. Видимо, показалось. Конечно, показалось, Фрэнк. Отлично. Нормально. Мы уже, в принципе, можем проходить. Нам бы подняли подходный засов, может находиться. Давайте кирку делаем. Подходный засов, мне вот интересно. Где он может быть вообще? Давайте пока что. Твою же мать! Кто это там шумит? Ну, пока избегать не будем. Мы закрываем. Вроде все сделано. Клетку. Надо открыть и пока оставим. Так. О, отлично. Молодец.
давайте возвращаем. Где дверной засов, Фрэнк? Куда ты его дел? Боже, долго не буду. Погоди-ка. Покажу как. Ой, Что-то здесь не так. я вот как вот Что показалось? зашел бы ты сюда. Тебе мне сюда не блин. Где дверной засов нужно и можно сбегать. Но вот дверной засов я не очень хорошо понимаю. Давайте посмотрим, где может быть эта фигня. Это 12. А, это и еще это и есть 12. Все, можно сбегать уже. Черт. Какого черта? Двери вот так. Давай, давай, быстрее. Ну, пожалуйста. Ну, я ждать. Живо открывай дверь. Лазим и... Ну все, я сбежал вроде. Да, понимаю. Я хотел бы увидеть. Ага! Где ты, черт возьми? Ну, это правда. Будь ты проклят! Ну и все. Забегаем. Так, поставить жертву. И время прохождения 7:30. Что ж, нормально. Надеюсь, понравился этот ролик. С вами был Нюханчик. Всем пока-пока.